Ося хитрый и вздумает. Уст вонёт собрать. Дай-ка схожу на речку у дядьки заставить. Вот крался из куста, видит раб, целый стоял, утку берет. На кустом сидит, лапкой пенькой перебирает. И схватит за крыло, совсем за форму моносочка, оставила перья вниз в зубах. Ах ты, лис, думает, вырвалась как. Да, спасилась, поднялась за крыло и улетела. А эта удочка осталась, крыло у нее сломано, перья вырваны. Она спряталась в ушах подальше от берега, ушел лис ни с чем. Зима. Хитрый лис думает. Замерзло озеро. Теперь, уточка моя, никуда от меня деться. По снегу куда не пойдет, наследит. По следу ее и найду. Пришел на речку вверх. Лапы с перепонками. Наследили на снегу у берега. А сама уточка под тем же кустом сидит. Распушился. Тут ключ из-под земли бьет, не дает дуна мерзнуть. Теплая плынья и пар ее идет. Кинулся лис на уточку, а уточка дырка от него и ушла под лед. Ах ты, лис думает, утопилась ведь, ушел ни с чем. Не знаю, хитрый лис думает. Дай дон на речке, пойди мерзлый утяжку. Прижу на речку, а утопчика плавает под кустом. Жива, здоровья. Она тогда нырнула потом и выскочила по другим берегам. Там тоже был. Так всю зиму и прожила. Ах, тетя задумает. Стой, тетя за мной банк кинулся. Ля-ля-ля, закрякала уточка. Порх с воды и улетела. Зазимут у нее крылок. Зазимут. И новые перышки отросли.